Александр Голый выступит у нас в следующем фильме, а сейчас у нас фильм про то будет, как мы поставим вот эту печь-камин, вот в этот красивый уголок. Вы выдолбили уже дырку, прорезали насквозь. Там стропила у нас. Печь-камин Сицилия. Печь-камин Сицилия. Вот такой красивый, он пока пустой. Ну, вот такой вот внутри будет. Вот такой будет красавчик. Вот, все, сейчас пообедаем. Салатик свеженький уже, лучок, помидорки, огурчики, все свое. Все. Вот первый этап, значит. Поставили железный ящик. Не помню, как он называется. Значит, у нас это потолочный переходной узел фирмы Феррум. Вот такая штука на Феррум. Дырка на 200. Дырка на 200. Следующий этап надо подмести все, чтобы было красиво на полу. Потому что здесь будет сейчас фанера, потом металл. Поставили для примерки. Вот трубу соединили и выход с печкой. Здесь планирую вот так это обрезать, положить сюда железолист нержавейки. И все, вот так вот примерно так получится у нас банька. Это первый этаж печки, не банька, а печка. Вот сделаем, потом на второй полезем. Ребятки выпилили фанеру 8 миллиметров и положили ее в угол. Сверху мы покроем листом нержавейки. Ребятки, готово железо, нержавейки лист. Прикрутили его на мелкий саморез. С такой шляпкой. Вот сейчас будем ставить баню. Ой, баню, что баню? Печку. Вот там видно что-то. Ну, видно, блядь. Ну вот поставили мы асбестовый картон. Такой жесткий он. Примерно миллиметр 8-9. Вот так скрепили его. Тут у нас воздушная подушечка, я не знаю, там прослойка воздуха, короче. За это безопасно. Чтобы стены не нагревались сильно. Сейчас будем монтировать эту печку. Печку. Называется Сицилия. Ребятки, печь-камин уже стоит на своем месте, на подиуме. Печь у нас труба, сзади гипса. Вот у нас такой видок получился. Вот мы собрали. Потом промажем вот эти швы герметиком. У нас она сделана не дыма, для... Что там еще второе-то? Не помню, потом скажу. Короче, у нас будет вся смола спускаться вниз в печку. Здесь мы перевернули трубу наоборот. Все. Вот здесь у нас расширитель, переходничок. Вот такой марки у нас. Феррум. Значит, обратите внимание, что у нас печка стоит от стенки очень далеко. Это на тот случай, когда мы вот эту стену будем делать какой-то ремонт и решим ее утеплить. То есть у нас вот эта защита, картон, он у нас сдвинется спокойно, ничего не пострадает. Также эта стенка. Если по ощущениям нам будет жарко там и будет стены греться, вот этот картон еще продлим сюда. Он из асбеста картон, твердый такой, как фанера. Вот так вот, ну и здесь также. А в дальнейшем хотим еще обложить. То место-то почему большое? То что если ремонт подвинется, еще здесь декоративным камнем обклеить. Он тоже сантиметра 2-1,5 будет. Так что тут место будет обыграно красиво. Ну и полы сейчас на полы. Вот на этот. Здесь будет уголочек железный. Сейчас прибьем. Тут подравниваем чуть-чуть. Он хоть и большой, но стоит, сука, неровно. Но все, печка открыта. Калитка у камина. Сейчас будем загружать туда камни. И продолжим потом уже работу с дымоходом. Вот, ребятки, собрали плиточку. Вся вчера что привезли, сегодня вот поставили. Все четко у нас совпало, все нормально.